В 2014-м Тони Роббинс написал книгу «Деньги. Мастер игры». Эта книга сразу же стала бестселлером в списке газеты «Нью-Йорк Таймс». Эта книга содержит информацию из интервью с 50 экспертами финансов. Если вы хотите овладеть правилами игры с деньгами, то Тони Роббинс вам в этом поможет. Наставляй меня, Тони. Я хочу, чтобы все зрители запомнили одну вещь. Среднестатистический человек совершенно ошибочно верит в то, что финансы – это что-то сложное и запутанное. А все потому, что люди из этой сферы стараются сделать так, чтобы она выглядела чем-то сложным. Они используют сложные термины, и вы не понимаете, что вам делать. Вы не понимаете, что происходит, поэтому просто отдаете свои деньги специалистам и говорите: разбирайтесь с ними вместо меня. И мы не понимаем, что эта система просто разработана людьми. В ней нет ничего страшного. Она была установлена корпорациями, которые стремятся максимально увеличить свой доход. Им наплевать, что станет с деньгами инвестора. То, что станет с деньгами инвестора, вторично. Люди думают в первую очередь о себе. Так что первое, что вы должны знать, это то, что вы не должны ждать, пока вы не получите мешок денег для инвестирования. Не надо ждать лучшего момента. Вы должны сказать: чем покупать себе телефон Apple, лучше я получу акции компании Apple. И не только Apple, но и других подобных компаний. Лучше владеть чем-то, чем постоянно жить в страхе. Если вы можете инвестировать в бизнес, даже маленькую сумму денег, ваша прибыль возрастет. Неважно, насколько она мала, вы должны ее автоматизировать. Есть один человек по имени Теодор Джонсон. Он просто потрясающий сотрудник курьерной службы UPS. Он начинал свой путь как обычный шофер. Зарабатывал 14 тысяч в год. В пожилом возрасте его состояние равнялось 70 миллионам долларов. Он делал то, чему я учу. Берите проценты с того, что вы зарабатываете, и притворитесь, будто это налог. Вы больше не увидите этих денег. Они идут прямиком на ваш инвестиционный счет. И потратить вы их не можете. Он откладывал по 20%. Кто-то, у кого большая семья, откладывает по 5%. Но если вы откладываете по 20%, ваша прибыль возрастет значительно больше. Перед тем, как начать игру, выучи правила. Стань своим человеком. Потому что, когда встречается человек с деньгами и человек с опытом, мы все хорошо знаем, что случается. Человек с опытом прикарманивает ваши денежки. Я хочу вас от этого предостеречь. Есть 9 мифов. 9 ловушек, в которые вы не должны попасть. Есть миф о том, что минимальных издержек никак не избежать, или что они составляют всего 1%. Я же систематически показываю вам, что происходит на самом деле. Если ваши издержки действительно составляют 1%, чего никто не придерживается, по сравнению с 2 или 3%, другое дело. Например, есть 3 человека, они начинают откладывать в одном и том же возрасте одинаковые суммы денег. Они инвестируют в одни и те же акции, облигации, одни и те же паевые фонды, а через 30 лет оказывается, что у одного из них на 70% больше денег. Вначале у них было по миллиону баксов, а потом у одного из них 7. А у другого по 4. Если они начинают со 100 тысяч, под конец у одного 700 тысяч, у других по 400. Почему так получается? Все дело в издержках. Нужно уметь инвестировать. Если вы не инвестируете деньги и вы приносите мне ваши деньги, вы должны знать, что есть определенный риск. Если что-то идет не так, вы можете все потерять. Если вы решаетесь инвестировать, вы осознаете все риски и возможные потери. Но если у вас получается заработать, и даже если не получается, мою работу вы все равно оплачиваете. На протяжении всей вашей жизни, пока вы инвестируете, то есть на протяжении 30-40 лет, я получаю 60%. Никто бы не согласился, но эти люди сами не знают, как обращаться с деньгами. Это то, что вы делаете с паевым фондом. Потому что такой паевый фонд, согласно Forbes, составляет 3,1%. Если вы придерживаетесь 401k, пенсионного плана при всех издержках, согласно Forbes, процент составляет 4,1%. Эти системы подрезают под корень вашу цель стать финансово независимым человеком. Джек Богл, директор Vanguard Group, научил меня кое-чему. Он сказал: Тони, смотри, люди не придерживаются простейшей математики. Каждый процент, который вы отдаете на протяжении вашей жизни, составляет в совокупности около 20% вашей общей выручки. А 3% издержек составляет уже 60%. Вы приняли все риски, вложили деньги, а люди, которым вы отдаете все деньги, не рискуют ничем, и они получают 60% от того, что вы получаете в течение жизни. Это грабеж. Если у вас акции Vanguard или индекс, то вы платите 14 базисных пункта. Есть один термин, кстати, в своей книге я объясняю каждый термин, который использую. Например, что такое базисные пункты? Это 100-я часть процентного пункта. 25 базисных пункта означает четверть процента. Если я употребляю термин «индексовые фонды», я объясняю, что это значит в своих книгах. Кроме того, я всегда привожу примеры. Необходимо во всем разобраться, чтобы стать инсайдером. Потому что любой тип могущественной и сильной организации или сферы имеет свой особый язык. Так эти организации поддерживают свою власть. Затем вы и идете к вашему адвокату или юристу. Многое вы и сами можете сделать, но только юристы знают, как все сделать законно. Юрист знает, как сделать все легально, за это он и получает свою зарплату. Хороший юрист – это всегда хороший юрист. Но в некоторых компаниях за одно и то же вы можете заплатить $20, а в других 2000. Способность стимулировать и усилить свой голод – это один общий знаменатель среди большинства людей.
которые добились успеха. Взять, к примеру, моего хорошего друга Ричарда Брэнсона, или Питера Губера, или Стива Лэнга. Все эти ребята были вечно голодны. Большинство людей голодны до тех пор, пока чего-то не достигнут. Они достигают своего финансового потолка, а потом расслабляются и перестают расти. Или до определенного момента занимаются фитнесом, качаются, а потом бросают это занятие. А вот Ричард в свои годы так же мотивирован, как когда ему было 16. Он буквально горит своей работой. А ему 65. Уоррену Баффету сейчас 85 лет, но мотивации и энергии ему не занимать. Так что оставайтесь голодными. Я верю в интеллект. Я обожаю людей, которые просто блещут своим интеллектом, которые невероятно умны. Я и сам работаю, чтобы стать таким. Я не прекращаю работу над своим образованием и постоянно прохожу тренинги, но очень многие умники могут заблудиться в 3 соснах. Голод – это ваша главная движущая сила. Если вы голодны, вы найдете нужную стратегию, вы можете добиться ответа, вы сможете смоделировать то, что вам нужно. Прежде чем продолжить, мы хотим рассказать о спонсоре сегодняшнего видео – канал Книжный Чел. Книжный Чел – это канал о лучших книгах и полезных идеях из них. Вы сможете просмотреть интервью с бизнесменами, учеными и другими интеллектуалами. В каждом ролике такие гости, как мультимиллионер Оскар Хартман, экономист Сергей Гуриев и политик Ирина Хакамада советуют свои любимые книги. На канале Книжный Чел часто поднимаются вопросы о том, как быть продуктивным, развивать полезные привычки, а также ставить перед собой цели и достигать их. К примеру, вы узнаете о системе тайм-менеджмента Getting Things Done и сможете применять ее в своей жизни, добиваясь отличных результатов. Подписывайтесь на канал Книжный Чел по ссылке в описании. А теперь вернемся к теме нашего видео. Однажды у человека по имени Карл Басс брали интервью. Кайл Басс собрал $30 миллионов, собрал все эти деньги. Это были деньги других людей и превратил их в 2 миллиарда во время ипотечного кризиса. Это достижение. И это за 2 года, представляете? Я спросил его, как тебе удалось такое провернуть? Вы можете в такое поверить? Есть джентльмен, он написал книгу «Летчики. Правдивая история мужества». Мы говорили о ней с Кайлом Бассом. Необыкновенная книга, читается на одном дыхании. Кайл Басс рисковал 6 центами, чтобы превратить их в $1. Вы просто задействуете все средства для достижения цели. Много раз он мог допустить промах. Но сколько раз ему удалось не потерпеть убытки? 15 раз он мог допустить промах, 15 раз. При том, что он чертовски умен. Он постоянно взвешивал все за и против, и он знал цену всему. Он проявлял больше дотошности, чем я, когда писал свои книги. Так вот, все эти парни рисковали ради ценных результатов. Проблема свободных фондов в том, что никто не хочет копить деньги. Миллениалы проделывают сейчас худшее из возможного, просто тратят деньги. И не потому, что они безответственны, просто они не доверяют рынку. Они видели, что произошло в 2008 году, они не знают, что предпринять. Им хочется понять, что же делать дальше, но они продолжают много тратить. Но если вы все-таки хотите обрести финансовую свободу, вы должны поступить как Теодор Джонсон, то есть откладывать определенный процент регулярно. И понять, что это даст вам свободу. Это та часть, которую вы зарабатываете, но вы не потеряете ее. Это ваши инвестиции. Это необходимо вашей семье. Вы инвестируете эти деньги, и они будут расти. Но также я верю, что важно и то, куда вы вкладываете свои деньги. Индексирование в этом случае самый надежный метод. Но все эти инвесторы показали мне, что распределение активов очень важно в бизнесе. Я уже упоминал 401k, пенсионный план, здесь все очень важно. Вы должны по-настоящему хорошо понимать, что такое распределение активов. Потому что, когда я был с Дэвидом Свенсоном, он спросил меня: «Тони, на какие рычаги ты можешь нажимать?» Ты можешь нажимать на ограниченное число рычагов, чтобы повысить поток своей прибыли, чтобы скорее добиться финансовой свободы. Он сказал, их на самом деле всего 3. Можно выбрать лучшие инвестиции в плане безопасности, можно выбрать лучшие временные рамки или наилучшее распределение активов. Первые 2 не сработают. Они стоят денег, если ты получаешь их от кого-то еще, а все ошибаются насчет временных рамок или облигаций. Если вы хотите заработать денег, ваш единственный путь – это распределение активов. Возникает ощущение, что все это идет наперекор здравому смыслу. Я говорю о всепогодном распределении. Давайте об этом поговорим. Облигации и всего 30%? Объяснитесь. Я как-то брал интервью у знаменитого Рэя Далио. К тому интервью я готовился 18 часов, потому что он гений. Я хотел впитать от него как можно больше знаний. Я подготовился, мы встретились, и оказалось, что Рэй был фанатом моей работы, которой я занимался 20 лет назад. Он слушал мои программы, и он очень щедро тратил на меня свое время. Мы потратили на беседу 3 часа. И через 3 часа, когда разговор подходил к концу, я сказал Рэю: «Послушай, я хочу помогать людям, у меня к тебе есть вопрос». Я сказал: «Если ты не мог дать своим детям деньги, а все, что ты мог им дать, это портфолио, или научить инвестиционным стратегиям, или дать нужные инструкции, и им нужно было бы начинать с нуля и добиваться всего самим». Он ответил: «Тони, мне понадобилось 10 лет, чтобы понять, что все уже на месте. Мои деньги, деньги моих детей, деньги для благотворительности. Ведь я хочу развиваться, я хочу, чтобы у меня были деньги на будущее, и я не знаю, каким будет это будущее. Рынок все время меняется.
Мне нужно что-то, что будет работать при любом рынке. Я называю это, так сказать, мой всепогодный фонд. Большинство из нас, кто занимается бизнесом, знакомы с этим понятием. Он мне объяснил, что это такое, и я его хорошо понял. Он создал сбалансированное портфолио в 2008 году, которое я изучил вдоль и поперек. Но почему в 2000-м ничего не получилось? Все думали, что портфолио — это надежная защита, но она не сработала. Он сказал, как только дела идут лучше, все забывают о прошлых ошибках, мы просто не вспоминаем о них. Он сказал, что понял, почему это произошло. Он сказал, если у вас портфолио 50 на 50, то 50 на 50, куда вы вкладываете деньги в ваших активах. 60 на 40 или 50 на 50, примерно так выглядит сбалансированное портфолио. Но по его словам, это не сбалансированный риск. И тут люди начинают сходить с ума. Я столько комментариев читал после выхода своей книги. Тони продвигает. Во-первых, я ничего не продвигаю. Каждое слово из моей книги я почерпнул от великих инвесторов во всем мире. Все, о чем я говорю, я беру из собственного опыта, я могу за это ручаться. Каждый инвестор имеет свой взгляд на вещи. Но знаете, что поразительно? Если у вас акции и облигации в равной пропорции, то следует учесть, что акции в 3 раза менее стабильные. То есть ваш риск составляет 95 к 5. Вот почему люди в 2008-м кончали жизнь самоубийством. Он сказал, я пытался донести это до людей, но все мы как-то справились с этим. У нас в стране самые большие пенсионные фонды в мире. Но, по его словам, люди и слушать ничего не хотят. Они говорят об облигациях, но дни облигаций прошли, потому что идет инфляция. Но сказал, это неправда, Тони, этот фонд в 70-х был худшим временем для облигаций. Время тогда было удивительное, все выглядело несбалансированно, риск оставался на одном и том же уровне. Нужно было соглашаться на более долгосрочные облигации, или нужно было использовать какие-то рычаги воздействия. Неискушенному человеку все это может показаться слишком сложным и запутанным, но для эксперта тут все достаточно ясно и прозрачно. И вот что интересно, когда он все разъяснил мне, я сказал, все это прекрасно. Он объяснил мне, что о чем очень мало людей во всем мире имеют какое-то понятие, и я действительно это понял. Среднестатистический человек в этом мире все равно не разберется, но я хочу помогать людям, так что я попробую им все растолковать. Например, чтобы приготовить шоколадный пирог, тебе говорят, Тони, возьми столько-то сахара. А еще возьми шоколада, молочные продукты и так далее. Тут важны пропорции. Вы должны знать пропорции из рецепта. Он сказал мне, 20% это мой секретный соус. Он сказал, 10 лет назад я не мог даже мечтать о таком, все пришло с опытом. И за 10 лет я ни разу ни у кого не взял денег. Я сказал ему, что с ним никто не может тягаться. Обычный человек на такое не способен. Так что же мне делать? Сказал я. Знаете, он очень щедрый на информацию человек. В конце концов он сказал, окей, но будет немного сложно. Я сказал, что ж, я могу все упростить. Он сказал, я не хочу давать никаких рычагов влияния. Я сказал, хорошо, неважно, как скажешь. Если даже тебе эта схема не очень понравится в итоге, для кого-то она будет пределом совершенства. Его схема работает уже на протяжении 75 лет, и в результате всегда прибыль составляла 85%. В 15% убытки составляли 1,6%. Не 50, не 40, не 30 и не 20. Его самые большие потери за 75 лет составили менее 4%. 3,95. А в 2008 году произошел экономический кризис. Касательно распределения средств в вашей книге. То, что заставило бы обычного человека подумать, что это какой-то розыгрыш. Прибыль равна 30%, при том, что акции в среднем должны давать доход в 9% в год. Да, 9,2%. А ценности в долгосрочной перспективе дают 40%. Интермедиа — это 15%. Да, все так. Золото 7,5%, сырье 7,5%. Такое совершенство расчетов. Знаю, это нечто потрясающее. Когда я разговаривал с Дэвидом Свенсоном, он сказал мне, ты написал книгу, верно? Я сказал, да, написал. И он ответил, самое главное — делать то, что противоположно тому, что думает большинство. Нужно в первую очередь верить в математике. И что интереснее всего, так это то, что доходы выглядят весьма внушительно, риски при этом не возрастают. Что является триггером? Инфляция или дефляция, если мы говорим о ценах? Что-то хорошо идет при инфляции, что-то хорошо при дефляции. Экономика либо растет, либо падает. Он подсчитал, как себя вести в той или иной ситуации, чтобы риски при этом были одинаковыми. В этом году эта формула прекрасно себя показала. Все сработало. 3 недели назад, когда рынок рухнул, и все прибыли обнулились, все думали, что это просто его чутье не подвело. Дело тут вовсе не в чутье, а в том, что эта схема работает. Красоту всего этого я изучал 20 лет, с 93-го года по 2013. Очень многие пользуются этой схемой, и все получают отличные результаты.
Что же происходит сейчас со среднестатистическим паевым фондом? Владелец получает 2,5% до вычета налогов. Почему? Мы как инвесторы всегда поступаем неправильно. Эмоции. Верно. Мы продаем, когда нужно воздержаться от этого. Мы покупаем, когда не нужно. Так что, мне кажется, самое лучшее, что Рэй предлагает сделать читателю, это не оставлять рынок. Если средние потери 1,6%, а самые большие составляют 4%, то, думаю, есть смысл остаться в системе. Оставаться в системе и не бояться скачков и падений. А что насчет перезагрузки каждый год? Да, раз в год приходится делать перекалибровку, так что 15 минут в год, и вы в игре. Спасибо, что посмотрели это видео, надеюсь, вам понравилось. Мне интересно, что вы об этом думаете. Вы читали книгу Томми? Какие видео вам нравятся больше всего? Какие вы считаете наиболее интересными и полезными для себя? Какие изменения в жизни вы хотите внести, посмотрев эти видео? Оставляйте свои комментарии, и я присоединяюсь к вам в обсуждении. Спасибо за просмотр видео, продолжайте верить в себя, и до скорого.